вот такая штука есть. А, вот спасибо, пропускает. А, значит, возле аэропортов можно сдать свою машину на вот такие вот стоянки. И, собственно, это порой выгоднее. Frontier. В районе $8 стоит за сутки парковка на подобного рода. Ну, вообще от $5 по рынку. То есть, смотря какие. Вот эти, вот эта хорошая парковка, она с навесами. Поэтому, ну, как бы машина не будет выгорать, греться и все такое. А, допустим, это выгодно, когда вы едете, допустим, на несколько дней куда-то. И, допустим, за Uber платить $15-20 в один конец. То есть это уже в районе $40 туда-обратно, дом, аэропорт, поездка обойдется. А получается, вот так оставить на день, два, три, четыре машину, получается намного дешевле, и вы, как бы, грубо говоря, со своим конем не расстаетесь. То есть вы вот так ставите машину, вас трансферный автобусик тут же отбирает здесь, от этой компании, от этой парковки, и везет вас к вашему входу в аэропорту, к вашей авиакомпании, ко входу регистрации. Очень удобно, быстро и дешево. Можно, кстати, заранее это заказать, можно просто вот так приехать, можно группоны еще всякие найти, купоны. Вот, и дополнительно еще сэкономить, поэтому вариантов как бы множество на самом деле. Так, сразу вот припарковались, подъехал автобусик. Hi, sir, Frontier. Ага. Hi. Номер места дали. Ага, здорово. Круто, что прямо от машины забрали. Ну вот, получается, за 3 ночи 4 дня обошлось $28. А Uber мне бы обошелся дома, аэропорт и обратно в 40 с копейками. Ну, как бы небольшая экономия вышла, но тем не менее приятно. И плюс еще машина под навесом. Машина под охраной, под присмотром, не просто в комьюнити оставлена, потому что у меня ворот нет в комьюнити. Вот, так что очень понравилось. Тут же подобрали, вон хвост самолета. Тут же подобрали, прямо возле машины, привезли сразу к стойке регистрации авиакомпании. Заняло это все дело, то есть заранее у меня было куплено. Просто на входе показал, и заняло это дело. То есть это рядом с аэропортом сразу находится, но буквально минут 10 это все заняло с проездом. Так что очень удобно, все, я пошел регистрироваться.